Вітаю зараз у студії Сергій Замілюхін, голова громадської організації Російськомовні українські націоналісти. Сергію, не дивлячись на Добре. те, що е, деякі опозиційні сили виступили проти прийняття законопроекту до змін Конституції, ви все ж е, схвалили прийняття цього законопроекту. Чому? Які позитивні аспекти ви у ньому бачите? Я думаю, що е, позитивні аспекти в ньому від. не только наша организация, да, не только там провластные э, силы. Я думаю, почему-то я уверен, что эти аспекты видят и даже те э, лидеры или те активисты, те политики тех сил, которые сегодня голосовали против. Что а? самое позитивного в этом законопроекте? Вы понимаете, это, наверное, возможно, единственный закон такой, такого масштаба, который имеет серьезное значение для дальнейшей судьбы Украины. На самом деле речь идет о децентрализации власти. То есть мы э, навсегда уходим от возможности, неважно кто придет президентом, кто придет к власти через премьерство, да, мы уходим от возможности диктаторского режима. Вы же видите, что префекты это буквально по сути те же самые головы администрации, которые президент может снимать. Правильно, То это не ведет до узурпации власти, навпаки? Вся система вот, децентрализации власти, вся система этого закона, она сводится к тому, что президентская власть у нас обрезается до не могу, до функций э, гаранта Конституции законности. Но же он может снимать их и назначать. Так вот, префекты на местах не может же гарант следить за, всем, за всей законностью, что происходит в стране, на всю Украину. Префекты — это его глаза. Они смотрят. Да, они как наблюдатели. Да, они как надзиратели. Они надзиратели над законностью. Что в этом плохого? То, что он их назначает, но они же его глаза. Он должен им доверять. Я считаю, что Тогда -то он правильно. будет назначать и тех, кому он доверяет. Кому он доверяет, чтобы именно как гарант Конституции смотреть и следить, чтобы на местах не было перегибов, то есть это баланс просто власти. Если он отдает очень много полномочий, в первую очередь экономических, отдает на места, и никто тогда в жизни не сможет сказать Мы кормим всю Украину, когда Донбасс. вас, да, все, вы работаете только на себя. Да, возможно, у нас регионы будут по-разному развиваться. Но наша задача, вот не наша, а задача центральной как раз власти находить такие проекты для разных регионов которые будут сильны для этих э, регионов. И, соответственно, как бы там будет акцент делаться на, маш... на наше настроение, там на зеленом туризме. Ну, я как пример говорю, да? Mm -hmm. И, соответственно, как бы наши, возможно, регионы будут развиваться по-разному, но они будут развиваться самостоятельно. Вот. И центральная власть, она просто как бы будет их скреплять единым силовым блоком, например, там, единой судебной э, властью и так далее. Что до надения особого статуса так званым Донецким и Луганским ну это спорный вопрос республика. почему потому что чтобы дойти до там не прописано так четко да, в этом законе что он наступает с момента подписания это немножко манипуляция как бы фразами да и ну, в этом нужно разобраться потому что вот политики рассчитывают что народ не читает этот закон и, соответственно, вытягивает под контекст, немножко перефразируя, уже это звучит совсем по-другому. На самом деле, чтобы Донбасс имел особый статус, это уже речь идет о договоренности Минска-2. То бишь этот закон поможет продвижению соглашения по Минску-2. Но чтобы эти минские соглашения у нас произошли после принятия вот первого чтения, Сепаратистская власть, ну, Россия, Россия во главе с Путиным, должны провести очень много каких-то движений, то есть выполнить пункты, чтобы мы в конце концов приняли этот закон во втором чтении. Угу. И чтобы Минские соглашения считали, что они будут выполняться. Но вопрос в том, что я уверен, что никто Минское соглашение со стороны России, особенно со стороны Путина, выполнять их не будет. Uh -huh. Потому что для него это, ну, для него это невыгодно, да? для него это потеря его электора, электората, потеря его рейтинга до уровня табуретки. Потому что Россия кричит, мы своих не сдаем, uh -huh. а если он сейчас реально будет сдавать полностью, сливать Донбасс и Луганск, соответственно, как бы это вопрос разочарования Путина как в слабом политике. Uh -huh. за законом про особливий статус. Це означає, що там надається амністія всім тим, хто вбивав українських військових. Чому Порошенко это, йде на такі поступки? Це требування. Смотрите, ми не прийняли цей закон. Закон ще не прийняли. Тобто це наступить тоді, коли будуть прийняти відповідні шаги зі сторони Росії сепаратистів. Это да, это требование России включить этот пункт в, в понимание ос, особого статуса. Но нужно понимать, что политика да, иногда это шахматная доска. Особенно тогда, когда остаются мало фигур на доске. И тут каждый шаг может быть или выигрышный, или проигрышный. В данном случае как бы, мы сделали свое, и теперь э, решать э, путинской России выполнять Минские соглашения или нет. И мы уже сегодня видим или слышим от России, вот сегодня, вы, по крайней мере, в интернете вы доносились некоторая такая информация, что Россия всячески пытается отгородиться от ЛДНР. То есть, никаких, то есть мы к этому никакого отношения типа не имеем. То есть это первый звоночек. Я думаю, что мы увидим буквально, если не срыв Минских соглашений, вот, то я еще думаю, что даже тут возможно вообще эскалация конфликта, очень серьезно. Тогда mm -hmm. что? Если эскалация конфликта, не мы эти минские соглашения сорвали. Значит, мы имеем полное моральное право зачистить абсолютно всех этих сепаратистов. Mm -hmm. И никто нам не скажет, что это по нашей вине. Я имею в виду со стороны Запада. Mm -hmm. Санкции останутся, и мы очистим свое нормальное свое государство от сепаратистов. Такі зміни взагалі до Конституції повинні затверджуватись за волею народу? Ну, я вважаю, що було б правильно да, будь-які зміни в Конституцію виставляти на референдум. Це більш правильно. Але, як мінімум, щоб не було зроблено цією властю, именно сейчас, да, как минимум, ну, произвести широкое разъяснение этих моментов, потому что именно из-за того, что обыватель не в курсе этих изменений, он не разбирается как бы, в некоторых нюансах, юридических, политических, да, вот. Власть посчитала, что она в этот раз нормально продавит, Найдет голоса, и не надо заморачиваться, чтобы еще кому-то что-то объяснять. Она не хочет разговаривать с народом, не хочет объяснять, что она делает. Поэтому отсюда. Такая реакция. Такая реакция народа, такая реакция, как бы, у тех политических сил, которые решили на этом сыграть. А вы измены принятия у супереч суспильству. Суперечдумцы суспильству. Правильно, если бы организовали это объяснение народу, что оно означает, то народ бы понял бы и сказал бы. Очень хорошо. И если бы народ понял то не было бы этих акций протеста. Зачем протестовать, если народ понимает, что это хорошо? А если народ не знает, то можно протестовать. Потому что можно сыграть на протестных настроениях народа и на том, что непонятно что-то написано. И выдавать желаемое за действительное. Что до протеста, про эти этот с выбухом на митингу? Ну, на самом деле, в первую очередь, хочется принести соболезнования семье погибшего Бойца нацгвардии Вот Пострадавшим я, Насколько я знаю, там еще два тяжелораненых да? mm -hmm. и, и до сотни По крайней мере власть об этом заявляет До сотни раненых а, Ну, понимаете, как бы, я думаю, что у всех шок В том числе у меня лично И, наверное, понимание ясное Вот того, что произошло сегодня Наверное, произойдет, возможно, завтра mm -hmm. То есть, надо, как говорится, с этим переспать Потому что ну, одно дело, когда мы стояли на Майдане против Беркута, который ну, абсолютно неадекватен и защищает, как бандюки защищают власть, опять же главного бандита. Другое дело, что сейчас нас Нацгвардии мы понимаем. Если идут ребята, они идут патриотически настроены. Потому что кто не патриотически настроен, кто хочет отмазаться, он в любом случае может отмазаться. Выезжает куда угодно, в Россию уезжает. Очень много уехало в Россию, потому что их начали призывать в армию. Соответственно, идут патриоты. И если ты бросаешь гранату, зная прекрасно, что на той стороне стоит патриот, то ты, как активист националистической организации, бросаешь гранату своего побратима. Ну, вот это как бы не входит в рамках понимания. То есть объяснить это пока я не могу. Как, как это могло быть да, и зачем это нужно было сделать. Кто, это могла быть провокация с чьего-то Понимаете, провокация могла, но настолько там ситуация была такая довольно-таки подогретая, mm -hmm. что это вполне может быть естественной реакцией, исходя из той истерии, которая творилась там в рядах националистической этой организации. И Якой? ВО «Свобода», которая именно непосредственно в этом участвовала. И непосредственно там участвовали лидеры этой партии. Лидеры за это мают с какие Я думаю, что однозначно. Тут вопрос, не, вопрос в том, что будет ли, скажем так, свобода как политическая партия буквально завтра-послезавтра, когда все проснутся и начнут об этом думать. Вот. Но даже если шанс есть как мне кажется. Я, может быть, не имею права судить, но скажу, наверное, не как политик, да, а как обыватель, что если есть шанс у свободы остаться еще на политическом олимпе, или, по крайней мере, на политическом поле, да, то только при условии, что все руководство партии служит себя полномочия. Потому что... Это кардинально Других шансов, я думаю, что, считаю, нет. Это раз. И второе, то, что ну, понимаете, говорить о том, что виноваты только радикалы там, это тоже неправильно. Хотя они несут полную ответственность за ту смерть, которая сегодня произошла. Но то, что я говорил раньше, если бы была аргументация, органи... то вы же сказали, что вы был причинен активистам активистом от громадской организации Свобода. Партии Свобода. Партии Свобода. Партия «Свобода». Так, так. так, Но вот представьте себе, если бы партия, э, власть сегодня не сегодня, а в течение двух месяцев, потому что с 1 июля был подан этот закон президентом на рассмотрение, да, а потом отдан в Конституционный суд на консультации. Так вот, если с 1 июля бы организовано было объяснение этого закона перед избирателями, этого бы сегодня даже акции не было. А до чего тут радикалы? До этого выбуху. Ну я имею в виду радикалы, ну я националистов радикалы. То есть по крайней мере сегодня мы то понимаем... вы не про партию Нет, говорить. нет, я не про партию э, радикальную партию Ляшка, которая не принимала непосредственно в драке, ну не в драке, а в этом военном скажем так, чуть ли не военизированном конфликте да, с Нацгвардией. Но в любом случае, та истерия, которая находилась сегодня под Верховной Радой, да, ну, некоторую политическую ответственность все равно несут те партии, которые находились сегодня под Радой. Потому что они прекрасно понимают, что этот закон нужен Украине. Но кто-то решил просто набить себе очки, политические очки перед выборами. Это выгодно. За два месяца это выгодно. Вот. В этом их тоже вина лежит. Пусть не прямая, косвенная, но все-таки вина. Но еще раз повторюсь, вина еще лежит на власти. Потому что если бы было организовано объяснение этого закона, то этого бы просто не было даже, этого акции протеста, этого митинга бы просто не было. И соответственно не было бы той истерии. И не было бы желания у кого-то бросить гранату, потому что это все подогревалось каким-то образом, чуть ли не психологически, на психозном уровне. То есть это не власти? Это она просто посчитала, что да, и так сойдет, как всегда. Как я, це, власть, это это или э, Это нежелание вообще разговаривать с народом, и это, вот, ну, мы так все сделаем, как бы мы пробьем, то есть э, это невосприятие народа именно как партнера. Нет желания отчитываться перед ним. То есть мы делаем все, а вы, извините за выражение, хаваете. Я прошу прощения перед, зрители, перед зрителями, но так оно фактически и есть. Ну вот, как бы считаю, что виноваты обе стороны, но политическую э, ответственность должна понести непосредственно как бы, та партия, которая это исполнила. Дякую, еще вы завитали до нас в студию, еще поделились с нами своими думками. Мы вас будем и надалі приглашать. Спасибо. До встречи.